Я Том Боданок. Настало время ошеломительных историй НХЛ, конечно же. Сегодня мы поговорим о центральном дивизионе и перспективе команд, которым можно стучаться в дверь Кубка Стэнли, и тех, кому стучаться смысла больше нет. Можно так, посидеть на коврике. И начнем как раз-таки с последней категории. Аплодируем Чикаго Блэкхокс за достижения в прошлом. Действительно, мы увидели прекрасную эру хоккея в их исполнении. Можно также аплодировать и генеральному менеджеру Стэну Боуману, благодаря работе которого Чикаго Блэкхокс блистали в эту чемпионскую эру, когда в лучшей форме находились те же Данкан Кит, Патрик Кейн, Мариан Госса, Джонатан Тейвс, Брент Сибрук, в конце концов Кори Кроуфорд, вратарь команды. Госса, к сожалению, свою карьеру закончил. Во-первых, он возрастной игрок все же, во-вторых, серьезные проблемы со здоровьем. Кит находится по ту сторону пика формы и приближается к 35-летнему возрасту. Сибрук, где-то половину прошлого сезона вообще не попадал в заявку. А у Кори Кроуфорда серьезные проблемы после сотрясения мозга, причем настолько серьезные, что есть опасения относительно того, сможет ли он карьеру продолжить. И в минувшем сезоне все было настолько плохо, что впервые в эру Джоэла Кенневилла, сезон 2008-2009, Чикаго Блэкхокс в плей-офф не попали. В защите у них нет глубины игры от слова совсем. Сейчас команда вступает в эру перестройки. Команда будет строиться вокруг Алекса Дебринка, который в прошлом сезоне был лучший снайпер команды, при этом был дебютант. А Хенри Йокихарью и Адам Боквист готовятся взять на себя львиную долю ответственности по игре в защите. И, откровенно говоря, в этом сезоне для Чикаго Блэкхокс опять же выгоднее в плей-офф не попасть и закончить сезон как можно хуже для того, чтобы получить шанс на нормальный драфт-пик в 2019 году. Еще раз аплодируем Чикаго Блэкхокс за прекрасную хоккейную эру, но для них в нынешнем виде эта эра завершилась. Миннесота Уайлд пока что постукивает в эту дверь, но открыть ее становится все сложнее. Дело в том, что да, в 6 сезонах подряд Миннесота Уайлд проходили в плей-офф, но выбывали 4-жды в первом раунде и 2-жды во втором. Это говорит о том, что основа команды, ветеранская основа, не играет на том уровне, который позволяет им и позволит им вообще выиграть Кубок Стэнли. Сезон 2016-17 стал для них лучший в истории. Они одержали 49 побед, набрав 106 очков. И при этом все равно не смогли бороться за Кубок Стэнли. Конкретно по игрокам. Основной защитник Райан Сутер прошел реабилитацию после операции на ноге, ему 33 года. Капитану команды Мика Коева 33 года. Эрик Стайл, 33-летний игрок, забросил 42 шайбы. Довольно взрывной сезон. Зак Париза постоянно травмирован, ему 34. А основному вратарю команды Девону Дубнику 32 года. Сложно назвать этих парней подрастающая молодежь. Тем не менее, есть ряд интересных форвардов, которые по-прежнему на пике формы. Микаэль Гранлунд, Джейсон Закер и Нина Нидеррайтер. Ну, плюс Мэтью Дамбо, конечно же, играет в защите. Джордан Гринвей, по всей видимости, в этом сезоне будет отрабатывать в НХЛ полноформатно. Миннесота Уайлд это очень нужно. Но у Кирилла Капризова контракт с континентальной хоккейной лигой завершается в сезоне 2019-20, и тогда он наверняка в Миннесоту попадет, и тогда, соответственно, создаст дополнительную волну хоккейного возбуждения. По всей видимости, Миннесоте удастся по-прежнему бороться за выход в плей-офф, но в плей-офф из-за того, что форварды основной команды все-таки находятся по ту сторону пика формы, так вот бороться за Кубок Стэнли им не удастся. А уверенно стучат в дверь Колорадо Эваланш. Джо Сакик очень эффективно и конструктивно провел межсезонье. Он заполучил Филиппа Грубауэра из Вашингтон Кэпиталс. Ожидается, что Грубауэр будет голкипер номер 1 в составе Эваланш. Он также заполучил очень яркого, интересного форварда Мэтта Калверта. И, кроме того, глубинно играющего защитника Иэна Коула. Очень интересный момент такой насчет главного звена команды. Это Габриэль Ландеског, Нейтан Маккинон и Мика Рантанен. Они были мало того, что сверхрезультативны, они
забросили почти 37% шайб всей команды. Таким образом, распределить результативную нагрузку нужно более глубоко. На одном звене команды Кубок Стэнли не выигрывают. В то же время Тайсон Джост и Александр Керфуд постепенно начинают расширять свой игровой потенциал, но Владислав Каменев вообще рассматривается как двусторонний центр-форвард. А в первом раунде драфта 2018 Avalanche также очень здорово справились со своей работой, заполучив Мартина Каута. Да, пока что Colorado Avalanche не вошли на пик формы, не вышли на пик формы, но и в защите у них тоже все очень интересно. Вполне возможно, два лучших перспективных защитника сейчас как раз в составе колорадской команды. Это Кейл Макар и Конор Тимминс. А Сэмюэл Жерар очень здорово зарекомендовал себя как игрок, прекрасно владеющий шайбой. Он умеет доставлять шайбу к сетке. Сент-Луис Блюз также барабанят в чемпионские двери. И они серьезно усилились в межсезонье. Джейден Шварц, Брейден Шен и Владимир Тарасенко сейчас находятся на пике формы. Но им чрезвычайно нужна была подмога. Генеральный менеджер команды Даг Армстронг в межсезонье добавил Райана О'Райли, Патрика Маруна, Тайлера Бозака и Дэвида Перрона. Сент-Луис Блюз превратились в устрашающую голевую машину, по крайней мере сейчас на бумаге. Дальше среди перспективных молодых игроков у них Клим Костин, у них Джордан Кайроу, у них Роберт Томас. Так что и в этом плане все хорошо. И кроме того, по-прежнему молодой Робби Фебри, хотя казалось бы, что он играет уж очень давно. Тем не менее, он по-прежнему молод, но что главное, он восстановился после операции. И должен быть в полной боеготовности в сезоне. В общем-то, 1,5 сезона он пропустил из-за серьезнейших проблем с коленом. Дальше смотрим на защитников блюзменов. И там тоже все здорово. Им около 25 лет всем, а имена громкие и звездные. Алекс Пьетранджело, Колтон Парейко, Джоэл Эдмонсон и Винс Дан. Столпы защиты находятся на пике формы и играют как настоящие звезды на элитном уровне Национальной хоккейной лиги. Главный вопрос теперь адресован Джейку Аллену. Он превращается в голкипера номер 1 после того, как Хартман ушел в Buffalo Sabres. Пока не ясно, сможет ли Аллен выйти на элитный уровень игры. А именно такой уровень игры нужен блюзменам для того, чтобы претендовать на главный трофей. Dallas Stars нужно выигрывать сейчас, ну или когда-нибудь еще, но не в этом составе. Джейми Бену, капитану команды, сейчас 29 лет. Тайлер Сейгин в следующем сезоне получает статус неограниченно свободного агента, поэтому Далласу срочно нужно будет его переподписать. Потому что у него также не такой уж большой ресурс износа остался. Александру Радулову 32 года. И в данный момент в составе команды нет созревающих перспективных игроков высшего разряда. Да, возвращается из континентальной хоккейной лиги Валерий Нечушкин, задрафтованный в первом раунде в 2013 году. Ему 23 года, но насколько он будет влиятелен в плане общей картины игры, вопрос по-прежнему открытый. Ну и на драфте, конечно, Даллас хотели бы заполучить того же Задину или Свечникова, однако это не произошло. Но, тем не менее, у них есть Тай Деландреа. Считается, что он по своему мастерству с вышеупомянутыми двумя молодыми игроками несравним. В защите, тем не менее, пока что все выглядит неплохо. Главный защитник команды сейчас Джон Клинберг. Кроме того, ожидается, что на роль лидера выйдет Мира Хейсканен, с игрой которого связаны очень серьезные надежды команды. Ну и у него есть все шансы на то, чтобы, опять же, превратиться в мегазвезду Национальной хоккейной лиги. Здесь вопрос опять к голкиперу, к Бену Бишопу. И дело не в том, что Бену 31 год. Дело в том, что он часто травмируется. Ему важно сохранить хорошую спортивную форму. Таким образом, немолодеющие форварды и часто травмирующийся голкипер – основные вопросы для Dallas Stars. Им нужно выигрывать как можно скорее. Насколько это реализуемая задача, мы узнаем к началу плей-офф. Ну и команды, у которых есть все шансы на борьбу за главный трофей, они стучат в дверь кубка кулаками и ногами. Nashville Predators, конечно же. У них все хорошо во всех зонах. В защите у них Йоси, Экхольм, Субэн, Эллис. Этим парням до 30.
Эллис подписал 8-летнее соглашение с командой в конце лета 2018 года. Очень важная договоренность в плане перспектив команды. Йоси перейдет в статус неограниченно свободного агента лишь летом 2020 года, но на тот момент не должны возникнуть проблемы с потолком зарплат. Дело в том, что как раз тогда 7-миллионный кэп-хит Пекка Ринне более не будет учитываться, и, соответственно, Нэшвиллу будет проще переподписать Романа Йоси. Они, скорее всего, это сделают. В атаке большинство звездных форвардов также подписаны на многолетние контракты. Форсберг, Джоханссон, Арвидсон, Террис будут предоставлять свои услуги клубу еще долгие годы. Есть два небольших вопроса. Станет ли Юсе Сарос вратарь номер 1? И пойдет ли команда на такое решение по истечении этого сезона или даже по его ходу? И 2. Осталось ли пространство под потолком зарплат для подписания еще дополнительных звездных форвардов, чтобы что-то противопоставить огневой мощи соперников? Но тут же, правда, вспоминается Кевин Фиала, который в прошлом сезоне уже заявил о себе, заявил очень ярко, и он может превратиться в лидера команды. У него есть эти качества. Таким образом, у Nashville Predators в данный момент совершенно шикарные перспективы для того, чтобы играть на элитном уровне в течение нескольких сезонов. И они это продемонстрируют. Кроме того, в сезоне 2017-18 они завоевали президент трофи. Случайно такие вещи не выигрывают. Ну и добрались мы до канадцев, Winnipeg Jets. Эта команда, по мнению большинства специалистов, претендент на завоевание Кубка Стэнли номер 1 в сезоне 2018-19. У них вообще потрясающе просто все в плане состава. Во-первых, у них есть по-настоящему звездные игроки, во-вторых, они еще молоды и уже выходят на пик формы. Соответственно, потенциал для развития у этих парней, по сути, не ограничен. Патрику Лайне 20 лет, Кайлу Коннору 21, Николаю Эллерсу 22. И они все находятся под долгосрочным контролем команды. Эллерс в этом году начинает свой 7-летний контракт, который он продлил с командой. Коннор и Лайне в любой момент могут переподписать свои соглашения как ограниченно свободные игроки. Майклу Шайфелю 26 лет, он топ-центр-форвард команды. Топ-вратарь команды Конор Хеллибак, также финалист Визина трофи, 24-летний игрок всего лишь. И у обоих этих парней осталось еще по 6 лет на контрактах. Мощнейший во всех смыслах защитник Дастин Баффлин, 33-летний игрок, у него еще 3 года остается на контракте. Ну а главные новости — это Блейк Уиллер, капитан команды. Были вопросы относительно того, останется ли он в команде по достижении статуса неограниченного свободного агента. Но вот буквально только что он подписал 5-летнее соглашение стоимостью более 40 миллионов за этот срок. Соответственно, больше 8 миллионов в год он будет зарабатывать. В общем, у Winnipeg Jets все не просто хорошо, у них все прекрасно. В прошлом сезоне они набрали 114 очков в регулярном сезоне. Они дошли до финала Западной конференции. В этом сезоне они наверняка еще улучшат свои показатели, поскольку у них есть абсолютно все инструменты для того, чтобы этого достичь. Основа команды — это молодые, быстрые и результативные игроки, у них долгосрочные контракты, и поэтому стучать в дверь Кубка Стэнли можно всеми подручными средствами. Дверь можно выбивать ногой. Они потенциальные чемпионы, и, возможно, неоднократно. Спасибо за просмотр. И нас ожидает еще одна серия размышлений о перспективах команд в предстоящем сезоне. Это будет дивизион Метрополитен. С вами был Артем Баринок.